Идем, вдруг такой куст в лесу, весь в паутине. А с него свешиваются еще вот такие нити паутины. Вот они. Может быть, не очень заметные. Такие вот нитки паутины, как будто какая-то огромная лесная арфа. С самого верха нити идут до самого низа, паутинные. Как огромная арфа какого-нибудь Домского собора. Орган, там вернее орган, а здесь арфа больше похожа. Интересное зрелище. Вот такая сказка леса. Папоротник с высотой почти с рост человека. И вот такой вот натянутые струны арфы огромной. Как струны огромные арфы. Пауки сплели паутину, повесили ее на куст, а вниз натянули такие огромные струны. Как у огромной лесной арфы. Вообще интересное зрелище. Удивительно. Ни разу раньше не видел. Ни разу не видел, чтобы вот так паутина от самого верха вниз спускалась. На кустах да, но вниз. И сейчас налетит ветерок, и с ней сыграет на них лесной ноктюрн. О, птичку уже завела.